не подорвал. Я тебе потом дам свой. Просто перещелкнем GoPro и все. Почему? Мой шлем регулируется. Отмашку Надежды, которую вам объяснял. Все, я понял. Я сейчас отцеплю, они будут рвать. Ясно. Тормоза не сходим, пока команда вам. Все, держите тормоз? Держу. Я откуда только уже колонну зачитал. А он лапкой запутался. Я еду на красках. Что? Эй! Вперед, вперед! Эй! Вперед, опал! Опал! Вперед! Вот тут еще две перепутаны. Туалет, да, не остановил? Просто не видел, думал, вы на нас. Не, я просто слышу, остановись что-то. Не-не-не, дорога, это не прыгай на форму. Хорошо. Нас подъем, они им тяжело. Я понял, буду спускаться и толкать тоже. Нас